Всем привет! Меня зовут Ольга. Мы находимся в логово декора. Демонстрируем декоративное покрытие. Перед Новым годом у нас было много акций. То есть мы показывали, демонстрировали свою линейку. Это была линейка Гора-Декор Light, эконом такой вариант. И Гора-Декор Элетта, премиальная линейка. Но мы и акции были, скидки были. Но тут мы что-то так посмотрели, порылись на канале, а Элетта-то мы, по сути-то, и не показывали. То есть там один-два варианта только показали, и скидок у нас на них не было тоже. Давайте посмотрим эффект песчаных вихрей. Будем наносить в двух цветах. Попробуем это сделать. Первый слой мы нанесем колерованный праймер Vernice праймер. Это подложечная, ну скажем так, краска. Это праймер-грунт под тонкослойное декоративное покрытие. Он без кварцевого песка, он ложится гладенько, создает нужного цвета фон. И сейчас мы просто окрашиваем, заколеровали в такой вот яркий цвет. Тоже, опять же, посмотрела на канале, порылась. У нас серый, бежевый, серый, бежевый и серо-бежевый. Других цветов нет. Давайте вот такой будет. Как он называется правильно? Коралловый, да? Может быть. Ну, я не знаю. У меня артикул записан, на аппарат мне заколеровал, и все. С помощью валика с мелким ворсом наносим, ну, красим. Обратите внимание, какая хорошая укрывистость у нашего праймера. И он, кстати, абсолютно доступной стоимости. По цене он как обычная краска. Там у нас такой планшетик еще дефективный, но мы его закрасим, оставим. Видимо, обломился планшет. Так, ну почему, во-первых, пески мы выбрали? Эффект песчаных вихрей, почему? Потому что, в принципе, на нашем канале не было этого нанесения уже, я не знаю, с 900 лохматого, наверное, года. Не показывали. Хотя здесь нет каких-то особенностей, но все-таки материал этот востребованный, и видео не помешает совершенно. А также вы посмотрите на наши песочки. В двух цветах. Это будет в базе серебро и в базе белое золото. Также может быть, кстати, вот этот образец, да, ну, этот эффект, он очень красиво смотрится для гостиной, например. Он очень так шикарно выглядит, переливающийся перламутровый эффект со всех сторон. Хоть прямо на него смотри, хоть сбоку. То есть, если вы любите красоту и такую роскошь, то как раз это ваш вариант. Ну, а что касается по нанесению, самостоятельно, да, можно это наносить самостоятельно. Есть некоторые детали, но вообще вот мастеров никто не отменял. То есть здесь в чем фишка будет, вот когда начнем песочки наносить, расскажу. Прям сразу за один раз и все однотонно. Расход у праймера примерно 150 грамм на квадратный метр в один слой. Можно разбавить водичкой, обычной водичкой, процентов 5-10, если вы хотите, чтобы он был жиже. Ну, если вам кажется густовато. Раскатываем хорошо, не оставляем стекающих капель. То есть должна быть однородная поверхность. Оставляем сохнуть часа на 4. Может быть на 8 часов, смотря какая влажность в вашем помещении. Оставляем сохнуть и вернемся. Кстати, цвет может быть любой. Мы подбираем цвета, их больше 10 тысяч вариантов. То есть можно выбрать именно ваш цвет, прямо до полутонов подбирать. Чуть светлее, чуть темнее, чуть зеленее, краснее, серее. Ну, то есть вот прямо дотошно так. У нас есть дизайнер в штате. Она поможет вам выбрать цвет. И если при необходимости, то сделать даже, может быть, экспресс-дизайн или полноценный дизайн.
В общем, ждем высыхания и вернемся. Высох праймер. Такой цвет обалденный. Даже замазывать его не хочется. Так бы уже и оставить. Наносить мы будем эффект песчаных вихрей. И называется она у нас штукатурка декоративная Tempesta di Sabbia. Она сейчас у нас в базе серебро. Ну, то есть это перламутровый эффект. Выглядит вот так. Я немножко себе положила ведерко. Вот. Мелкий песочек такой. И мы будем его наносить двумя кистями. Давайте сразу скажу, пока не забыла, а то вылетит опять у меня из головы. Скидка 23% на декоративную штукатурку Tempesta di Sabbia с сегодняшнего дня и по 5 февраля включительно. 23% для покупателей, кто смотрит наши ролики. Промокод подписка. Давайте так, подписка. Пишите подписка, я смотрела ролик, я хочу скидку. 23% на декоративную штукатурку с эффектом песчаных вихрей Tempesta di Sabbia. Кисточку немножко увлажнили. И вот этой вот влажной кисточкой мы наносим песочки. То есть берем вот так на кончик и наносим. Так, тут внимание не обращаем. Здесь у нас обломанный планшетик. И мы вот эти песочки хаотично наносим, покрывая полностью поверхность. Если вы где-то не покроете, например, будет вот эта краска очень сильно видна, ярким пятном будет матовым, очень некрасиво. Поэтому внимательно смотрим. Не наносим жирным слоем, у вас будет высокий расход. У декоративной штукатурки Tempesta di Sabbia расход от 150 грамм до 200 грамм на квадратный метр. То есть мы посмотрим сейчас, вот это нам хватит или нет. Совсем чуть-чуть взяли. Наносим такими облачками рваными. То есть вверх-вниз, вверх-вниз. В чем детали, да, вот этого нанесения? Нельзя остановиться, совсем нельзя остановиться. Если вы остановитесь, у вас вот этот край высохнет. Это перламутровая штукатурка. И позже, когда немножко замешкались, начинается сюда наслоение. И получается яркая перламутровая полоса. Очень некрасиво. Поэтому наносим, не отрываясь, вот таким вот образом. И чуть позже, еще с помощью сухой кисти, мы к ней вернемся. Еще ее доработаем, штукатурку. И еще не все, еще будет дальше слой. Чуть попозже. Так, что нужно сделать? Нужно укрыть предметы, мебели, может быть, пола, потому что кистью наносите и брызжет туда-сюда. То есть где-то что-то запачкаете. Одежду тоже одевайте, пожалуйста, ту, которую не жалко выкинуть. Ну, то есть рабочую одежду, не домашнюю. Штукатурка декоративная, отстирывается достаточно трудно. В общем, у нас поехали скидки сейчас на те декоративные штукатурки по очереди. Из линейки Eletto, которую мы не демонстрировали в прошлом году. Обратите внимание, как перламутр приглушает яркий цвет. То есть цвет по-прежнему остается красивым, но он становится приглушенный. Поэтому, если вы наносите пески таким вот образом, как мы сейчас, то есть николированные пески, штукатурка сама николированная, а краска внутри колированная, то выбираем цвет с учетом вот этого поглощения. С учетом того, что станет бледнее. Рукой хаотично меняем направление. Сам рисунок формировать должен один человек, не два, не три, а один. Потому что рука разная, направление руки разное и будет отличаться. У каждого человека будет рисунок отличаться, поэтому
Можно так делать. Один наносит первый слой, а второй следом растушевывает. Так можно. А вот наносить вдвоем нельзя. Растушевывать вдвоем нельзя. Даже если это разные стены. Иногда неплохо будет отходить со стороны, наблюдать, все ли у вас прокрашено. Потому что вблизи видно плохо, а издалека видно лучше. Так, ну судя по всему, нам хватает. У меня было здесь 200 грамм. Так, теперь сразу, пока она еще не высохла, берем вторую кисть, сухую, и вот этой сухой кистью разгоняем песочки вот так. То есть дорабатываем, формируем, убираем лишние полосы, ненужные и некрасивые. Этот эффект, ну, наверное, никогда не выйдет из моды. Есть несколько таких эффектов, которые смотрятся красиво во все времена. Вот смотрите, кистью, видите, как они, песочки, туда-сюда, разгоняем их в нужном направлении. Также эффект будет меняться от того, насколько поздно вы подошли. То есть нельзя пропустить, когда полностью высохнет. У вас уже ничего не получится. И эффект будет меняться от того, вот через сколько. То есть 5 минут прошло, 7 минут прошло. Теперь ждем немножко высыхания, я думаю, часик. И снова подойдем к этому образцу, добавим дополнительных эффектов. Ждем высыхания. Высохла штукатурка декоративная с эффектом песчаных вихрей. И можно было бы ее, в принципе, уже оставить так. Но давайте что-нибудь добавим, может быть. Попробуем, может быть, что-то интересное. Так, добавим такую же штукатурку, только в базе белое золото. Здесь у нас нанесено серебро. Видно? Здесь холодный перламутровый эффект, а здесь белое золото, то есть теплый перламутр, золотистый слегка. Так, я думаю, что мы его немножечко совсем будем использовать. Ну, я вот так ее положу в тарочку. Это сейчас на ходу выдумываем. Добавим немножко желтого колера, чтобы сделать чуть ярче. Ой, немножко колера. Немножко колера. Перемешаем. Так, переборщили, видимо. Теперь у нас получилось золото. Переборщили. Да, давайте оставим желтый такой. Пусть будет такой золотистый прямо. Мы его не будем наносить полностью. Мы его будем наносить небольшими участками. Также можно разбавить водичкой пожиже, чтобы было. Давайте разбавим сразу. Чтоб легче было разгонять. Много набрала. И поверх прямо наносим облачками. Сразу растушевываем, чтобы не возвращаться. И делаем край рваный. То есть не квадрат какой-то, а вот такой вот растушеванный. Сюда добавим
между собой соединяются они, два вот этих вот участка. Старайтесь, чтобы не было очень ярко. Ну, то есть, как можно сильнее разгоняем в стороны. Уходим дальше. Ну, мне кажется, тоже, в принципе, имеет место быть. Почему бы и нет? Уйдем сюда, в этот угол, который мы начинали пробовать. Смотрим издалека. Туда еще просится, там лысая смотрится. Сколько я взяла на шпатель, вот у меня остается. То есть я даже это не дорасходовала. Совсем чуть-чуть нужно от белого золота. И все-таки именно лучше белое золото, потому что оно дает теплый оттенок. Здесь у нас получается сочетается холодный и теплый. Так, ну что, вам теперь оценивать зачет, не зачет, нравится, не нравится, пишите в комментариях. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, а еще заказывайте у нас декоративные штукатурки, и в том числе в любом цвете. Tempesta di Sabbia, не забывайте, скидка 23% с сегодняшнего дня, 29 января сегодня и по 5 февраля включительно, то есть в течение недели, пожалуйста, успейте заказать декоративную штукатурку. Всем спасибо и пока!